назад, детка! Мне нужен лучший в мире ездок задком. Не видел такого? А у него найдется минутка позаниматься со мной. Он обещал. А чего ты не научить? Научу! Чтобы задом наперед ездить, надо одну мысль понять. Что у тебя задние колеса будут спереди! О. Так что, если вдруг захочешь налево повернуть, сам вправо рули. Наоборот, понял? Да, кажется. Все наоборот. Где-то я это уже слышал. Отлично! Для фанатов. Учитесь. Отлично! Смотри! Учитесь! Отлично! Ну как, у меня получается? О, да ты теперь прям не у... не в... не в... не в...
прям ни в ком. Ни в ком? Это как это ни в ком? Так Моквин же, наоборот. Ну ты что? Мэтр, я не Моквин. Меня зовут Маквин. Гуидо, ты когда-нибудь научишься не ронять шины? И не урлари а ме, меня и сюрпризо. Эй, Луиджи, Луиджи! А, привет, амико! Тут одни парни хотят со мной погонять, и мне очень нужны новые шины. С белой полосочкой. Нет, Луиджи, это совсем не то. У тебя нет ничего побольше. Маккуин, иди сюда! Я из тебя омлет сделаю! От нас не уйдешь! Есть ли у меня такие? Гуидо! Колеса-то у тебя есть, но хватит ли силы духа? Ну вот и посмотрим. Погнали! Специально для фонаров. Учитесь! Специально для фонаров. Смотри. Отлично! Ребята!
элементарно! Пусть! Учитесь! Смотри! Опа! Смотри! Я быстрее быстрого! Ого! Вот умора! Что ты сказал, малявка ржавая? Молния! Гогот, все! Закончилось! Кончай орать! А, ну да, да, точно.